Всем привет! Разобрал мотор L13A Honda Fit GD1. Видео для тех, кто тешит себя надеждами, что расход масла, вероятнее всего, связан с уставшими маслосъемными колпачками. Этот мотор жрал масло просто безбожно, но маслосъемные колпачки чувствуют себя идеально. Никаких трещин, все мягенькие, ходят туго. По направляющим также выработки нет. А причиной явились вот такие вот канавы на протяжении всего хода поршня в каждом цилиндре. Также причиной замены мотора на контракт явился стук при движении в натяг. Как мне мастер один сказал: да у тебя пальцы звенят. Он как юбкой себе наколотил поршень. Прям ногтем чувствуются рисочки и вот такие вот притертости. Все поршня показывать не буду, они все в одном состоянии. То есть маслосъемные колечки здесь мертвые, на юбках видно притертости, нагар прям вообще жесткий. В принципе, эти все нюансы можно было увидеть эндоскопом через свежие колодцы. Так что, ребят, если вам навязывают на СТО замену колпачков, изначально лучше заглянуть в цилиндры эндоскопом. И уже легким движением руки этот блок превращается в кусок дюрали. Всем пока.